сколько кушает натяжной потолок. Действительно, натяжной потолок занимает всего лишь 3-4 сантиметра, но есть нюанс. Все зависит от того, насколько опущены те или иные провода, коммуникации, либо вот как в нашем случае распаечная коробка. Если у вас светильники внутреннего монтажа, то для того, чтобы их закрепить, сам механизм тоже нужно расстояние. Всегда все берется либо от самой выпирающей точки, либо от осветительного прибора. В среднем нужно рассчитывать на опуск потолка 10-12 сантиметров. А теперь вы знаете,